Вот кто бы знал, а оказывается, если заварить 2 чайные ложки листов клубничных в горячей воде и настоять 30 минут, а потом выпить, то решится проблема с диареей. Народная медицина говорит, что можно справиться с болезнями селезенки, от цинги она еще и от кашля, от мокроты помогает листья клубники. Листья клубники умеют уничтожать вирусы. Вирусы гриппа, пневмонии, стафилококки и стриптококки.